Тема духовного роста. Истина делает нас свободными. Итак, беседуя с людьми старшего поколения, видишь их сожаление. Они не могут изменить прошлое или вернуть потерянное время. Но чтобы что-то изменить и полноценно прожить жизнь, надо владеть правильной информацией, то есть знать истину. Сам Иисус Христос говорил: если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными. Нас делает свободными истина Слова Божьего. То есть, когда мы ученики Иисуса Христа, мы можем освобождаться, быть свободными от бесов, от грехов и проклятий. И Бог послал Своего Сына, чтобы каждый знал истину. И мы сами выбираем, принять истину или отвергнуть ее. Только понимание правды позволит нам прожить жизнь без сожаления. Будучи детьми, мы всегда искали ответы на вопросы, искали правду. Что там за солнцем, в космосе? Что будет, когда мы умрем? И кто такой Бог? Но вырастая, мы думаем, что становимся умнее. Почему-то нас перестает интересовать истина. Взрослея, мы формируемся под воздействием информации и становимся ее продуктом. Печально быть продуктом, который просто использовали. Слово Божье предупреждает: перестаньте слушать болтунов и обольстителей. Они готовы рассказывать что угодно, но только не истину Слова Божьего. Кто занимается обольщением и обманывает? Главный обольститель и лжец – это дьявол. Он стоит за людьми, которые лгут и отвергают истину. Это написано в Иоанна 8 главе 44 стихе. «Ваш отец – дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. Он был человека-убийца от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи». То есть, как часто мы держимся за свое мнение, как мы хотим на первое место поставить не Слово Божье, но то, что мы думаем. Это ложь. Дьявол говорит ложь, и он говорит свое. Когда мы держимся за свое, мы отвергаем Слово Божье. Итак, церковь – это столб и утверждение истины. Сам Иисус Христос сказал, что церковь – это столб и утверждение истины. Печально, когда мы, верующие, слушаем всякие басни. Почему такое происходит? Мы не держимся главы. Иисус Христос – глава, а церковь – это Его тело. И не держаться главы значит не быть телом Иисуса Христа. Многие пытаются отойти от церкви и быть напрямую с Богом. Когда вы полноценный Божий ребенок, вы находитесь в Его теле, соединены с главой, со Христом. Тогда вы растете, созидаетесь, и происходит прогресс. А если вы просто числитесь, приходите в церковь как гость, тогда проходят годы, а роста нет. Поэтому я, говорит Станислав Николаевич, когда понял это, то сразу подчинился, стал частью церкви и не стал гордиться. Я делал все, что надо было делать. И наша цель – расти и возрастать в Боге. А это будет, когда мы соединимся со Словом, с Господом и Его Церковью. Ефесянам 1 глава с 20 стиха. Которую Он воздействовал во Христе, воскресив Его из мертвых и посадив одесную себя на небесах, превыше всякого начальства и власти, и силы, и господства, и всякого имени, именуемого не только в сем веке, но и в будущем, и все покорил под ноги Его, и поставил Его выше всего, главою церкви, которая есть тело Его, полнота наполняющего все во всем. Иисус – самый большой авторитет во Вселенной. Иисус выше всего. Он глава церкви. Его церковь является столпом и утверждением истины. «Чтобы, если замедлю, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем», говорит Павел Тимофею, 3 главе, 15 стихе. «Который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины».
Где сегодня Бог? Бог в Доме Божьем, в своем доме. И Домом Божьим сегодня является Церковь Бога Живого. Это последняя инстанция. Это столб и утверждение истины. Церковь. И как же нам не потерять драгоценное время? Послание к евреям – одно из самых интересных посланий апостола Павла. Он пишет избранному народу, нации, имеющей великую историю, подтвержденную наукой и археологией. Апостол говорит людям, которых вел сам Бог, что они упустили время и потеряли правильное направление. Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, ругает Павел евреев. Но вас снова нужно учить первым началом Слова Божьего, и для вас нужно молоко, а не твердая пища. Всякий, питаемый молоком, не сведущ в слове правды, потому что он младенец. Твердая же пища свойственна совершенным, у которых чувства навыком приучены к развлечению добра и зла. Евреям 5 глава. Апостол учит не уклоняться от простоты Христовой и понимать, что в духовном мире, как и в физическом, есть время для роста. Мы не рождаемся зрелыми, и в реальной жизни никто не учится у младенцев. Зато в христианстве есть люди, младенцы в Боге, или более того, еще не рожденные от Бога, но у них столько гордости и философии и большого мнения о себе. Они говорят, что верят в Бога и делают разные религиозные дела, пытаются учить других, но попроси их открыть Библию и показать на основании Слова Божьего правильность своих дел, они не смогут этого сделать. Другие вообще не знают, что такое Библия. Только Слово Божие является тестом для всех людей. На основании Библии сразу видно, духовный зрелый человек или он просто философ и мечтатель, у которого нет плодов в жизни. Чтобы не упустить драгоценное время, мы должны различать духовные возраста. Итак, мы поняли, что апостол Павел говорит евреям, что они остановились в развитии. Они не могут разобраться, где добро и где зло, потому что не выходят на путь к совершенству. Просто питающиеся молоком остаются младенцами. Нам же нужно возрастать, и для этого у нас есть церковь, столб и утверждение истины. Тот, кто не держится за церковь, за людей Божьих, как это сделал сам пастырь Станислав Николаевич Салтаненко, пришел в церковь Божью, взялся за изучение Библии, стал под власть людей Божьих, под власть Господа в церкви, начал возрастать. Если мы этого не сделаем, мы не сможем возрастать и выходить к совершенству и различать добро и зло. Мы останемся младенцами. Итак, диагноз важен. Мы поняли, что есть духовные возраста, и также нужно ставить правильный диагноз. Какого духовного возраста мы, какого духовного возраста те, которых мы слушаем. Пишу вам, дети, первый возраст, потому что прощены вам грехи ради имени Его. Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца. 4 возраста: дети, отроки, юноши и отцы. Когда рождается ребенок, родители рассчитывают на его рост и развитие. И никого не радует, если ребенок всю жизнь находится в пеленках или не развивается. Да, как и огорчился апостол Павел, ругая евреев, что они остановились в развитии. Своевременно поставленный правильный диагноз может помочь полноценно прожить жизнь. Духовный диагноз не менее важен. От него зависит, насколько мы будем счастливы. Такой диагноз ставится и определяется по результатам и плодам жизни. Нам надо разобраться, кто мы – дети, отроки, юноши или отцы. Или мы еще не родились вообще и духовно мертвы. Иначе можно всю жизнь провести с духовно мертвыми людьми, а потом прийти к Господу и услышать от Него: «Ты носишь имя, будто бы жив, но ты мертв».
Очень опасно слушать духовных младенцев или духовно мертвых людей, потому что самому можно остаться духовно мертвым и не развиваться. Поэтому вовремя и правильно поставленный диагноз поможет нам не допустить ошибок, не потерять драгоценное время и найти правильную церковь, в которой сам Господь Иисус Христос созидает ее, выводит людей на путь к совершенству, помогает нам спастись. Божьих благословений. Конец урока.